Всем здорово, это пародонтоз, захват репа. Вы знаете, у айфона есть вот такой будильник. Очень красивый, очень мелодичный. Я вообще не знаю, как они додумались создать что-то настолько восхитительное. Ну, и как настоящий рэпер я это засэмплировал. Ну, как засэмплировал, просто зациклил. И сейчас играю такой настроенческий осенний вайб специально для вас. Это захват рэпа, пародонтоз.